Там з вами з Василем Зеленчуком, депутатом Севастопольської міської ради, єдиним правдоподібним, наскільки я розумію, який проголосував проти цих безумних рішень. Я правильно розумію? Доброго дня, дня. Це да, да. абсолютно правильно. Чому ж ви пішли проти волевиявлення кримського народу? Ну я вважаю, що це, во перше не, не так, як думають кримські власті. На сегодняшний день я там смотрел там результаты референдума, которые говорят о том, что около 85, по-моему, процентов пришло проголосовало и ну, 90-96 да, да, там ну. а, проголосовало за вступление а, субъекта Крыма в состав Российской Федерации. Питание было, чему вы пришли против воли крымского народа? Да, но я а, пошел не против а, воли крымского народа. Таких людей, которые считают, что это неправильно. И считают, что Крым сегодня должен оставаться в составе Украины, не один я, угу. а я думаю, что они больше миллиона. Угу. Потому что если судя по а, переписи, сегодня все, в Крыму проживает 2 миллиона 400 тысяч человек. Угу. Из них примерно половина, 50% — это русскоязычное население, но не обязательно, что все хотят жить в Российской Федерации. Uh -huh. Остальные — это украинцы, это крымские татары, uh -huh. это армяне, это евреи, это греки и так далее, и так далее, и так далее. Uh -huh. Караимы — это те коренные народы, которые были в Крыму еще до прихода Российской Федерации, еще до крымских татар, да? И эти люди искренне хотят жить в составе Украины, хотят мира и хотят нормальных жизней. Они не хотят этой агрессии, они не хотят того количества зеленых человечков, они не хотят этой войны, которую навязывает сегодня сумасшедший Кремль. Да? Они хотят жить в нормальном цивилизованном государстве, в котором есть рабочие места, в котором плачут заработать. А как могло статься так, что недобитый москалем Гоблин став главой это Конечно. надо задать вопрос Москалю. Чому Почему он не добил? Он не вопрос, да. как могло статься, что он стал главой уряда? Ну, я что, а хочу... люди не знают, кто он такой? Нет, люди знают, кто он такой. И а, там он не один, который из преступных группировок прорвался в парламент Крыма или в местные органы власти, или в местные советы, в городской совет Симферополя в районные советы разных уровней, в регионах и так далее, и так далее. То есть их достаточно много там. Угу. Но а, просто он, я так понимаю, что Кремль на него поставил, потому что он возглавлял партию «Русское единство». Это партия маргинальная, ну, которая на протяжении длительного времени финансировалась с Кремля, угу. которая раскачивала ту лодку, которая говорила о том, что э, только русский язык должен быть на территории Крыма. Только русские имеют право на эту территорию, только русские могут здесь петь, плясать, водку читать, купить. водку пить, русские Интересно. сказки, <laughs> играть, крыл, на балалайке, играть на балалайке и, балалайке, и так и далее. Нельзя, Остальные да. не имеют права ничего. То есть, это вот такая радикальная позиция всегда привлекала те э, сепаратистские э, настроения Кремля, которые пытаются всю жизнь, мы это видим не первый не первое, наверное, не первое столетие собрать какие-то земли, да? У кого-то отнять что-то, забрать, куда-то зайти. Я про людей. Меня российская да, политика да, мало да. цикавит. Я про неї все знаю, або много чего я про да. неї знаю. Но моє вопрос достаточно простой. Дивіться, теперь мы имеем в Криму симбиоз между криминалом, І московським, московським е, Кремлем. Очевидно, що кримінал, і досить попереднього тут у нас був такий, е, показав, що кримінал діє як кримінал. Та? І рано чи пізно це ця пісня закінчується. Та? Як це може і дай з одного боку, з другого боку всі право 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 в Криму зруйновані. Реєстри власників заблоковані? Та власність не коштує сьогодні нічого. Людям прямо кажуть росіянам, що ми повиганяємо українців і татари, будемо захоплювати їх там місця солодкі під сонцем або вичавуємо їх на території степного Криму, а ЮБК залишиться. Для нас наскільки це все серйозно? Які це може мати наслідки? Як ви думаєте? Ну, бандит не может не грабить, другими словами. Ну, вот вы сами сказали о том, что сегодня мы имеем симбиоз крымских бандитов и Кремля. Они действуют одними и теми же самыми методами. Методы абсолютно одинаковые. То есть бандитские методы Кремля это та же самая бандитская структура, которая действует только при наличии очень огромных резервов и денег. Для них законы не писаны, они поступают так, как они хотят. И mm -hmm. вот, э, вот этот симбиоз может привести вообще к краху э, всей экономики Крыма, mm -hmm. и в том числе к краху, э, наверное, того бизнеса, который только начал зарождаться в Крыму, и краху вообще э, всего крымского полуострова, как когда-то здравницы еще в советское время, а потом здравницы Украины, в которой ехало до 6 миллионов человек в год. Это достаточно большие ресурсы, которые работали. Это сотни тысяч рабочих мест, которые обслуживали в период этого времени отдыхающих. Это инфраструктура, которая была налажена. Все это будет разрушено. Потому что, ну, я полагаю, если такое будет, э, дальше такая вестись политика, то люди, в основном, те, которые занимались бизнесом, это люди украинцы, это люди татары, это люди там, может быть, какие-то русские, mm -hmm. но значительная часть это людей, предприниматели, которые не предполагали о том, что они живут в чужом государстве, они предполагали, что э, начнут их отличать по национальному признаку, они просто делали бизнес, создавали какие-то предприятия, строили, создавали рабочие места. Ну а вот такой придет крах вообще всего того, что люди потеряют рабочие места, люди потеряют бизнес, люди потеряют средства, средств к существованию. Ну и на этом, в то закончится Крымская. Мы будем иметь такую же территорию, как а, сегодня Абхазия, как Южная Осетия, mm. как Приднестровье, которое живет только на дотации Кремля. А на самом деле туди ни один інвестор серйозно нікуди ну, контр... не зайдет. Там контрабас дуже серйозний. Там фірма Шериф Шеріф, да, шеріфда. Да, ну це да, таки... сына, по да, да, да. да, Ну давайте ми подивимось тепер на реальність Симферополя, як там обшукують людей просто на вулицях. А вас я хочу запитати, это це вот отдыхающие, що приїдуть, і вони будуть це через цього ходить. У нас одна пані, ми її показували, сказала в ефірі прямим текстом. Так нам Путін буде віддихаючи хешелонами возіти. Угу. Mm -hmm, да? Yeah, mm -hmm. да, но они mm -hmm. будут вот в такой одежде, в, а, зеленой, а, да, в зеленой форме. А, то есть, отдыхающие будут... Да, да, да. А как люди, в целом, реагируют, это це мовчазная большинство на, на такие выпадки. Ну, вы знаете, я скажу, что те люди, которые понимают, что происходит категорически против всего этого... А те люди, которые не понимают, ну они, наверное, все-таки одобряются, потому что им обещают, что у них будут очень высокие заработные платы российские, которые, ну, правда, в несколько раз выше, чем, допустим, зарплата бюджетника. А у них как-то головой думать, вот не только в нее водку пить, а головой думать, откуда возьмутся эти деньги, нет? Ну, они могут взяться только из бюджета Российской Федерации. А в бюджете Российской Федерации? Но я вам Федерации? скажу так, что если э, выдержать все те обещания, которые обещает Москва, то ну, необходимо как минимум 15-20 миллиардов долларов влить в экономику Крыма. Одно это, во-первых, а, ну, э, ну, э, э, за очень короткий период времени. То есть в течение двух лет необходимо валить и сделать, э, создать инфраструктуру. Потому что, ну, допустим, если взять сельское хозяйство, в Крыму сельское хозяйство на 40% зависит от орошаемых систем. Потому что это зона рискованная земледелия. Если не будет воды которая поступает э, из материка Крыма, вернее Украины, то э, практически не будет зерновых, не будет, кукурузы, не будет кукурузы, не будет мяса, не будет овощей не будет фруктов и так далее. Потому что только за счет орошения достигается какой-то уровень объема урожая. Я понимаю. Министерство закордонных справ констатувало продолжение нарушения военной присутности в автономной республике Крым и Министерство фиксирует порушение повітряного простору Украины. Воно також Министерство закордонных справ говорит про продолжении психологического тиску на украинских прикордонников. І сповіщає нас всіх, що до складу окупаційного корпусу входить 21 770 військових. Це інформація від керівника департаменту інформаційної політики Українського зовнішньополітичного відомства Євгена Перебійніса. Ця та інша інформація, пане Василю, нам говорить про те, що Крим все? Я думаю, так. Да. На длительний срок. Как жить дальше тем людям, которые там остались, 350 тысяч татар? Э, Трудно сказать, но... нужно украинцев. Угу. Да, нужно... Я полагаю, что если так будет дальше продолжаться и те угрозы, о которых вы говорите, то нужно тому населению, которое э, видит себя вне юрисдикции Российской Федерации, выезжать из Крыма. Чубаров сказал, в моей краше загиб а не поедем. И значит, украинских татарах одна родина. Крым, значит, они будут, я так понимаю, что бороться за свою независимость на этой территории, это их земля. Это и наша земля. Ну, это и наша земля, но законно, ну, как за, бы они за, там Законом, это я украинская. Ну, я полагаю, в дальнейшем державы. что следует, и, и я думаю, какой э, путь развития событий. Украина должна за короткий период времени, если она все-таки станет членом Европейского Союза, нарастить капитал, нормально восстановить армию боеспособную, получить военную помощь из тех стран, которые понимают, что это оккупация территории Украины. И в конечном итоге, в какой-то период времени, через какое-то время, зайти и освободить эту территорию. О, вибачте, тільки що говорили з паном подробінником, він висловив, висловив е, нерозуміння, чому Україна залишила свого посла в Москві Володимира Єльченка. А Міністерство закордонних справ нам повідомило, що Єльченка це посол України в Російській Федерації, і його відкликано до Києва. Цитую повідомлення МЗС у зв'язку із ситуацією довкола Автономної Республіки Крим та необхідністю обговорення деяких її міжнародних аспектів, українська сторона відкликає для консультації посла України в Російській Федерації Володимира Єльчика. Кінець е цитати. В цьому, сенсі не можу утримати, в цьому контексті не можу утриматись від питання. Е російські частина українців говорить про те, що необхідно там вживати військові якихось, якісь заходи. Частина українських більш поміркована говорить нам про те, що треба модернізувати збройні сили, треба нарощувати військову присутність превентивно в північно-східних регіонах. Треба творити нову державу. Модернізувати і робити конкурентноздатну модель державну, з тим, щоб тут були абсолютно ясно виразно дотримані всі права природних громадян. І очевидно, модернізація означає включення її в орбіту цінностей Європейського Союзу. Це, в свою чергу, є абсолютно неприйнятним до Росії. З вашої точки зору, яка лінія візьме вгору все ж таки еволюційна чи все ж таки революційна, тобто буде військове зіткнення? Что вы ну, я думаю, что эволюционно, то есть э, э, эволюционно. Эволюционно, да? эволюционно. Mm -hmm. То есть э, Украина должна войти в Европейский Союз, стать развитым европейским государством, с развитой экономикой, без того уровня коррупции, нарастить капитал, чтобы вырос бюджет. Для, того, для, для этого необходимо э, создать большое количество рабочих мест, для этого должны войти инвестиции, должны э, соблюдаться законы тогда, когда инвестор будет защищен э, на законодательном уровне. Тогда будет расти бюджет, тогда у нас есть возможность модернизировать полностью армию, создать новую армию. И тогда, я думаю, что придет время для того, чтобы задать вопросы, в том числе захватчикам, где же наша территория. Тут головком нас повідомив буквально 15 хвилин тому про те, що Фарватер на виході. Я не знаю, що це таке, але ви людям розкажете, бо це ж ваше місто. Та фарватер на виході Сівастопольської бухті на сьогодні виглядає чистим без лишніх судов Чорноморського флоту, які ще вчора блокували бухту. але один буксир знаходиться ні подаліку, українських кораблів, контролюють ситуацію. капитан третьего ранга Чеханцов Павел, командир корабля управления Словутич, заявил, что на борту продолжается будничная работа. Согласно коронавирусному распорядку извините, дня, все ожидают решения командования ВМС Украины относительно дальнейших действий. Они за два дня... Он сказал, всех командиров кораблей информировали о возможном шторме. Ну, дальше все э, про погоду. С вашей точки зрения, деятельность, дии украинского военного морского, взагалі оборонного ведомства, насколько она была адекватной, и адекватной до ситуации? Ну, я думаю, что абсолютно адекватной. Конечно, российская сторона, в принципе, я думаю, что, наверное, предполагала какие-то провокации, начало каких-то там, боевых действий, но абсолютно правильно себя повели военные, что не поддались на провокацию, что вытерпели это психологическое давление, что не спровоцировали стрельбу. Это абсолютно правильное поведение. И в этом Москва, конечно, получила такой э, отрицательный компонент. Не, не этой... очікували цього. Не ожидали. ожидали Думали да, спровокувати да да, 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 да. да, да, Пане Василю, ну, ви э, тепер Да? Ви опози... Я всегда был оппозиционером. Да, э, Ви тепер що будете? Як ви бачите своє життя і життя тих людей, які підтримують вашу точку зору? Якщо вас обрали люди, значить вони підтримують те, що ви говорите. Я ні, до Севастопольського самі чи ви повернетесь туди, чи не я не знаю. чому до сих пор Верховна Рада не розпустила Сівастопольський а Нет. Севастопольську міську Севастопольський город. я багато чого не розумію. Наприклад, да. я не розумію, чого чому Генеральна прокуратура не порушила кримінальну справу по факту захоплення державної влади на території частини України проти громадян України Константінова Аксіон. Тимиргалиева, да, и, и, не да. уже возбудили? А уже? Возбудили, Ну да? и. Ну я вам Третья полагаю, ну, кроме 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 там Тимиргалиева, Аксенова, Константинова есть еще 60 депутатов, которые проголосовали за сепаратистов, которые проголосовали за проведение референдума и вхождение Крыма в состав Российской Федерации. Таким же образом в Севастополе те же самые депутаты, против которых не возбуждено сегодняшнее уголовное дело, хотя вообще-то Генеральная прокуратура должна возбудить уголовное дело за сепаратизм и за действия, которые направлены на развал государства. Второе, Верховная Рада сегодня немедленно просто должна распустить городской совет Севастопольский. Почему это не происходит? Не понятно. Вот. И должны быть жесткие адекватные меры. Но я понимаю, что сегодня весь мир практически поддерживают Украину, кроме одной страны, китайская, вернее, Корейская народно-демократическая республика, которая, да. Северная Корея, которая поддерживает Российскую Федерацию. Нет, вы не понимаете, есть такой прекрасный сайт, называется Чучхе Сонгун, я его на ней читаю, там відбулися буквально... Но вы на корейском читаете? Э, Нет, они по-российски пишут это. Так они на минулому тижні там в Северной Кореї проводили выборы до их їх, їх парламенту, то це Такая же прекрасная картинка, как и в Симферополе и в других крымских местах. Просто. Ну, там, правда, 100%, все не дотянуло. Да, тут на экран вивів я... Вы Ильфа петрова читали, да? Там да, Бендер да, называл да. некоторых деятелей лишенцами. Вот э, фотографии некоторых лишенцев, которые лишены права теперь въезда в страны Евросоюза, Соединенные Штаты, на чого имущество и считается, они есть наложены Арест. Ну, це справа така. Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатам у президенти Рената Кузьміна. Кузьмін подав документи, зокрема, про сплату грошової застави в 2,5 мільйони. Я нагадаю, що раніше Ренат Кузьмін був першим заступником Генерального прокурора і керував розслідуванням найбільш резонансних справ проти хабарників, в тому чи і хабарників. А також проти пише Українська Правда, експрем'єра Тимошенка, екс-міністра внутрішніх Луценка та Леоніда Кучми. Дострокові вибори відбудуться 25 травня. Чи будуть проведені вибори до міських рад в Автономній Республіці Крим, паралельні кримськими татарами й українцями? Це частина території. Це є моє питання. Чи будете, чи будете ви старатися їх організувати на противагу цьому безумству, Но... безумному так званому референдуму. Я думаю, що, во-перше, напевно, їх не дасть навіть провести Російська Федерація. Тобто, це вже по суті, вони вважають, що це їхня власна територія, яка, яка повинна буде жити по законам Російської Федерації, в яких виборах ми говоримо, да? Mm -hmm. Но это первое. Второе. Э, я полагаю, что сегодня необходимо повременить, наверное, до осени э, тогда, когда будут выборы, я полагаю, Верховную Раду. И тогда можно будет совместить выборы в местных советы в том числе Крыма и города Севастополя. Mm -hmm. У вас есть надея на Верховную Раду? На, на выборы на Верховную Раду? Да, У вас да, есть по... надея на выборы президента? Да, да. Ким яким якостям я не питаю про персоналі, яким якостям повинен відповідати з вашої точки зору, з точки зору ваших виборців, голова держави, людина, яка має очолити країну в цей драматичний період її історії? Прежде цього патріот країни. Что такое патриот? У нас очень много патриотов входят тут 1 січня каждый раз, з каждого года, с и с криками «Бендера наш герой, покрова наше свято». Нет, ну это не, не, не то, что кричать нужно «Бендера наш герой», это человек, который прежде всего будет бороться за интересы державы, за интересы государства. В чем полягают интересы украинской державы ТП? В сохранении конституции, законов, всех тех правил, которые мы живем. Угу. Ще одне маю питання. У нас була тут е, е, прекрасна пані, яка е, представляла одну з ініціативних груп, які опікуються гуманітарними проблемами Криму і людей, які продовжують підтримувати українську незалежність, які опинилися внаслідок непереборних обставин на окупованій. Території, з вашої точки зору, що громада Материкової, так би сказати, України, так, мала би зробити для тих, хто опинився в умовах іноземної окупації цього бандитського режиму, який там уставлений. Возити немає сенсу. У нас сьогодні одну групу наших порізали, просто по, -по, -по звірячому порізали, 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 забрали все, побили авто, просто, просто жах господень. Вони везли гуманітарку в Крим, воду везли, там ліки такі просто. Да. Так что мы можем, что э, мы можем, что э, мы можем сделать и зробити, Ну, если як... нет возможности доставлять гуманитарную помощь таким образом, как вы говорите, потому что эти звери просто не пропускают ничего и режут, да, то я думаю, что только, наверное, через какие-то денежные переводы там на покупку лекарств, медикаментов, продуктов питания, может быть каких-то бытовых вещей и так далее. Ну, сейчас я, я даже себе не представляю, если, если эти звери не пропускают ничего. Ну, це правда. Я ходив, мушу сказати, відзначити надзвичайно патріотичну позицію Української православної церкви Московського патріархату. Мені особисто казав е, митрополит Августин про те, що вони будуть давати священників, для того, щоб, так би сказати, запобігти цим актам насильства. Нам повідомило, хто газета Ру нам повідомила із думає то званий законопроект, або про що нам прийняття суб'єкта в состав. Росії. Соответствующий законопроект був внесен раніше группой депутатів от Справедливої Росії. 96 77 там проголосували, это издание. за. Что би это значило? Отозвали закон? Отозвали, да. Якби його ухвалили, це б означало, що Крим прийме до складу Російської Федерації до наступних двох тижнів. Хоча я не розумію, як це може бути. Там... Начнутся какие-то вот завтра, я так полагаю, будет выступление Путина угу. а, обращения к российскому народу. Может быть, там появятся. У меня есть надежда, что появятся какие-то здравые ростки а, дипломатии. То есть разговоров не путем оружия да, и автоматов, и танков, а путем перехода к каким-то переговорам с Украиной. Нам абсолютно. Я наишу тему, только еще пришло поведомление. Дякую Сергею. Ковбасюку від ініціативної групи ізраїльтян, які допомагають українським пораненим, які там перебувають в лікарнях. Ми потребуємо, пишуть, будь-якої допомоги, але перш за все, це кошти для оплати лікування. За вашим бажанням допомога може бути надана анонімно або навпаки. З повагою Ізраїль Хелп Майдан вондит», що означає «Ізраїльський е, допомоговий майд... пораненим на Майдані. І є на Ютубі їх е, заклик. Якщо любі друзі маєте час і натхнення, подивіться це, будь ласка, це Ізраїл Хелп Майдан. Очікувати нам на масові депортації, на масовий вихід населення цивільного з Криму чи ні? Ну, конечно, это будет гуманитарная катастрофа для Крыма и для того населения, которое на сегодняшний день в Крыму. Я не думаю, что будет доведена ситуация вот до такой точки. Угу. Наверное, все-таки проснется какой-то рассудок у Кремля и у инициаторов, как бы, вот этого, э, этой акции по поводу Крыма, да. Угу. Наверное, ну, во-первых, я полагаю, что, э, вот, я читал выводы некоторых экономистов, что с учетом вот этих действий, которые сейчас проводит Москва, ежеквартально из фонда, то есть из бюджета Российской Федерации будет убегать до 50 миллиардов долларов. То есть это 200 миллиардов долларов в год. Сегодня вся практически импортная составляющая ⁇ это углеводороды, да, то есть реализация нефти и газа за счет чего наполнение бюджета идет, за счет э, как бы, этих средств идет выплаты социальных программ, там, пенсии, заработных плат, бюджета и так далее. И так далее. И если начнутся серьезные санкции, то через год, через полтора бюджет России рухнет. То есть он начнет не выполняться, начнет дефицит. И все начнут расти в цены, начнут расти цены на продукты питания, лекарства. Начнутся центробежные процессы внутри государства недовольных людей. Это будет понимать, что это в связи с этой агрессией в отношении Крыма. У -у -у. А, ведь Ирак длительное время пытался держать свой бюджет в осаде а, как бы вот этих международных санкций, но все-таки не выдержал. И сейчас он выбросит огромное количество нефти и газа на рынок. Спотовые цены моментально упадут. И я думаю, что Россия в первую очередь почувствует этот экономический удар mm -hmm. в связи с проведенными этими санкциями mm -hmm. в, отношении, в России со стороны развитых стран. Василью, две минуты мне за две минуты За ці дві хвилини ми встигнемо обговорити таку новину меджліс кримськотатарського народу. І всі кримські татари очікують від української влади визнання статусу корінного народу за кримськими татарами. Це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив заступник голови меджлісу Наріман Джелял. Маємо відео, якщо можемо його показати, я був би щасливий. Питання до вас є таке: як ви ставитесь до ідеї проголошення кримсько-татарської національної автономії на території АРК у складі України очевидно, і що буде означати відновлення історичних прав кримських татар на свою рідну землю? Ну моя точка зріння, що не мають на це право і мабуть, їх нужна підостати. На першу це процес змінення конституції. процесс изменения как бы, устройства государства. Это должна рассматривать Верховная Рада, обсудить с... Я это понимаю. Да, да, да. Но я, моя точка зрения, что они имеют на это полное право. Дякую вам, дякую вам сердечно, Василий Зеленчук, депутат Севастопольской міської ради, людина, яка не підтримала анексионистские незаконные решения в міськради стосовно ее вхождения до складу Российской Федерации.